Приветствую всех на моем канале. Сегодня поговорю с вами об исландском мохе. Это лекарственное растение при болезнях легких, верхних дыхательных путей. В общем, при кашле, при бронхитах это номер один. Сейчас ставьте на паузу быстренько и читаем. Здесь написано, для чего применяют и как применяют. От себя хочу добавить, что оно довольно горькое, особенно для деток, поэтому берем чайную ложку меда, мешаем с чайной ложкой какао и заедаем. Деткам нравится, и при этом 2-3 дня и у вас никакого кашля не будет. На себе проверяла не раз. Мы все люди, все болеем.